Я имею право быть черным и белым. Я имею право быть ловким и смелым. Ты имеешь право иметь свое имя. Ты имеешь право быть просто любимым. Мы имеем право на всем белом свете. Мы имеем право, мы дети. Дети имеют равные права, независимо от их расы, цвета кожи, пола, языка, религии, политических или иных убеждений, а также от того, где и у кого они родились. Мы дети. Команде. Ёлки-иголки. Лови, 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 лови. Ну-ка, кими. Опля. На-на-на. Оп. Оп-оп-оп. Каждый ребенок имеет право расти и развиваться физически и духовно, здоровым и нормальным путем в условиях свободы и сохранения достоинства. Мы дети. Чтобы сбылось твое самое сокровенное желание, напиши свое имя на воздушном шарике, а на рассвете отпусти шарик в небо, и это желание обязательно сбудется. Может, лучше само желание написать? Для надежности. Нет, имени вполне достаточно. Каждый ребенок имеет право на имя. Мы дети. Вы имеете право на особую заботу, если у вас есть физические недостатки или какие-либо проблемы со здоровьем. Мы дети. Каждый ребенок имеет право на любовь и понимание.